Зараз в інвестій области проходять громадські обговорення на тему біля тих інформація користувач. Щорська районна дитяча бібліотека також включилася у цей процес і пропонує відповісти на запитання анкети нашому постійному читачу і батьку двох наших читачів Комчуку Дмитрову Володимировичу. Скажіть, Дмитро Володимирович, якою ви бачите бібліотеку для дітей? Ну, по моєму мнению, бібліотека для дітей має бути обов'язково з великим читальним залом а, і оснащеною, зберігненою технікою. А що спонукає звертатися библиотекой Мне зачастую приходится искать информацию, которая э, не всегда найдешь ну, вот, в рядовой литературе. У вас большой выбор книг и очень приветливый коллектив, который помогает мне определиться вот, и найти то, что я ищу. А че завжди вам даете узнать в библиотеке потребную информацию и каких материалов на вашу духу не выстачает? Что касается именно э, книг, то, в принципе, да, э, здесь можно найти все. А вот э, с точки зрения э, электронной библиотеки, э, просто сейчас многие ищут э, часто литературу и еще и в электронном виде. У вас есть э, бесплатный интернет, но, к сожалению, там возникает иногда очередь, и поэтому это немножко сложнее. Условия все-таки комфортные. Единственное, что хотелось бы, ну, чтобы в библиотеке были еще некоторые услуги, которых вот не хватает. То есть детям иногда нужно найти для своих домашних работ какие-то литературу и зачастую сделать, например, тушек-серокопию. Mm -hmm. Иногда бывает нужно взять книгу, например, на ночной абонемент. То есть, возможно, в библиотеке не хватает ну, именно платных услуг. И тот же самый вот вопросы, касающиеся интернета. Ну, детям бы было интереснее пользоваться именно интернет-ресурсами, получать информацию тоже из интернет-ресурсов, не только из книг. Думаю, это было бы для детей более полезно и более увлекательно. Mm -hmm. Спасибо. Дякую за то, что вы пришли. И на наше запитание. Пожалуйста. we